Сегодня хотим поприветствовать всех особенно горячо и передать пламенный привет всему северно-осетинскому народу. С вами, как всегда, проект By Foreigners. Россия глазами иностранца. В этот раз нашим главным героем стал иностранный студент из Сальвадора – Витман. Как вы уже могли догадаться, мы оказались в солнечном краю, и с уверенностью можем сказать, это одно из самых красивых мест в России – Северная Осетия. Где-то здесь мы должны встретиться. Ну, здорово! Привет. Меня зовут Уитман из Сальвадора. Заур, рад твоему визиту. Сегодня ты во Владикавказе. Это столица Северной Осетии, культурная столица Кавказа. Мы можем с тобой пару дней провести у нас в семье, в доме, в городе Владикавказ. Но если ты хочешь узнать настоящую Осетию, то я предлагаю тебе отправиться высоко в горы, узнать, что такое осетинские башни и пропитаться настоящей осетинской культурой. Ну, давай пойдем, я согласен. За то небольшое количество времени успели достаточно многое охватить. Начали мы изучение с самого Владикавказа, современных молодежных мест, где соприкасаются этника, национальная культура и современный дизайн, современная бытность. Сейчас хочу тебе показать сердце Владикавказа. Это молодежное место, называется Портал, где пересекается современное искусство и этническое, национальное наше, духовное. Пойдем? Ну, как круто, как нормально. Как в Нарнии, да? Махар. Уитман. Портал — это творческая лаборатория, так называемая. Начинался он, бэкграунд очень долгий и большой на самом деле. Начинался он просто, группа людей собралась, и группа молодежи, и решили что-то сделать интересное в городе. Это наше новое место, чтобы ты представлял, что здесь творилось. Мы отсюда около 15 КАМАЗов мусора вывезли, вот так все было загажено в общем. Пока сделали три помещения, это у нас лекторий, бар сам и шоурум, вот только делается в общем. Есть еще мастерская, где мы занимаемся мебель из металла делаем в общем. И деревом немножко занимаемся. Это сцена, здесь проходят интересные мероприятия, поэтические вечера, проходят концерты, лекции разных интересных людей, путешественников и так далее. Это самое основное, что вокруг чего мы сплотились, это очаг. Здесь рождаются разные интересные идеи, мысли, знакомства с людьми происходят. Ну и так и в принципе движется портал. Каждый здесь, вот все, что ты здесь видишь, каждый человек сделал вклад. То есть кто-то творчеством, кто-то трудом. Здесь даже соседские парни на велосипедах привозили нам камни сами, никто их не просил, и мы их устанавливали вокруг очага. То есть и двор потихонечку будет делаться. Сейчас вот дрова на зиму приготовили, в основном отапливаемся дровами. Пойдем, я тебе покажу лекторий. Здесь лекторий, здесь проходят в основном кинопросмотры, тоже лекции проходят, когда очень прохладно на улице. И бывают выставки интересных художников молодых. Этот пол в общей сложности, наверное, человек 70 делал. То есть каждый какой-то треугольник сам. Привозили плитку, мы ее били, и от детей там лет 8-6 даже до взрослых мужиков, соседских даже. Ну и вообще много кто нас знает, нам помогали. Вот так портал, в принципе, и родился, и так он и двигается.
Сегодня я в Владикавказе. Видишь, чтобы в ногу не ударил себе. Только потом замахивай, чтобы ты знал, куда попадешь. Понравилось тебе в Портале? Да, конечно, нравится. А что у нас будет дальше? Сейчас ты узнал наш город. Теперь мы повезем тебя высоко в горы, где ты увидишь наши башни. Спасибо за все. До свидания. Приезжай еще. Конечно. Как тебе? Я плакать хочу. Родовые башни — это то, что является символом не только Осетии, но и всего Кавказа. Давай посмотрим, чем богата Осетия. Так, с чего бы начать? Это родовая башня. Вообще башни — это символ Кавказа. И у каждой большой знатной фамилии в древние времена было самым большим, самым значимым действием рода — это построить свою фамильную башню. Вот это башня нашего рода, нашей фамилии. Это танцевальная площадка, танцпол для средневековых древних национальных танцев. Не каждая фамилия могла построить себе такие башни, потому что в основании закладывали всегда большие камни. Как ты видишь, один такой камень обменивался на быка. Один камень — это бык, а повыше камни они меньше, и они обменивались на одного барана. Посмотри на эту башню и представь, сколько быков и коров надо иметь, чтобы построить такую башню себе. Конечно, это могли позволить только большие богатые фамилии. Время занимает. Вход в башню всегда был со второго этажа, чтобы во время завоевательных набегов сложнее было попасть внутрь башни. Мужчины и молодые парни уходили на войну защищать свои родовые места. А женщины, старики и дети прятались внутри этих башен и закрывали за собой дверь, чтобы их сложно было отсюда достать. И обороняли эту башню сколько могли. Нижний этаж, первый этаж, так как вход со второго, нижний этаж, в него никогда не попадал свет, и он использовался как холодильная камера. И в мирное время часть там зерна, каких-то не скоропортящихся продуктов хранили там, чтобы во время набегов можно было зайти внутрь башни и какое-то время здесь жить, благодаря этим припасам. Это был более мужской этаж. Здесь кормили мужчин, жили мужчины. Здесь у нас представлены топоры скифо-сарматские, которые передавались, что Аланом можешь взять, ознакомиться. Аланская конница считалась в древние времена одной из самых сильных в мире. И почему? Это, наверное, один из ее секретов были эти маленькие топоры. Если взять, к примеру, русского витязя, богатыря, который воевал 30-килограммовым мечом, то представь 30 килограммов каждый раз махать, рука рано или поздно устает. Либо турецкие воины, которые огромными топорами и саблями воевали, они тоже быстро уставали. Аланы же воевали вот такими маленькими топорами, и акинаки у них тоже были небольшие. И они воевали всегда на своей коннице. Они стремительно врывались в ряды врага, и вот такими движениями круговыми просто рубили своих врагов. И рука от этого, сам солдат, воин, не так уставал, а просто за счет инерции сделает небольшое движение вперед. Чувствуешь, как инерция придается? И не нужно затрачивать большую силу, чтобы воевать. Благодаря этому они могли и ночь напролет, и день напролет воевать, не уставая. Это женская зона. Здесь готовили, здесь находились в основном женщины. Здесь мы можем наблюдать надочажную цепь над очагом, которая висела. Это главный символ женщины в осетинском доме.
Она древняя, о чем говорит вот это ее зарубки. Видишь, вот здесь елка. Вот эта елочка означает, сколько поколений ею пользовались. Каждое новое поколение набивало свою ветвь. Это вот так поколение. Также другие предметы быта. Вот это походный кувшин, вырезанный из цельного дерева, о чем говорят его неразрывные цепи. Вот смотри, это все из одного куска дерева сделано, видишь? Вот смотри. Это военный этаж. Ты видишь, что здесь бойницы другой формы. Это для того, чтобы отсюда было удобно отстреливаться. Можешь высунуть руку, представить, что у тебя пистолет в руке и вниз стрелять. Тебе не обязательно видеть врага, потому что если ты защищаешь башню, значит он где-то рядом. Если он далеко, то тебе не важно, где он. А важно, если он хочет завоевать твою башню. И ты отстреливаешься, просто стреляя вниз. А враг, который находится где-то внизу, он в тебя не сможет попасть. Ты защищен полностью. Высоко здесь, да? Да. Снизу она не кажется такой высокой. Башни также служили как современные мессенджеры, передавали информацию вот с одной горы на другую. Там, если присмотреться вдалеке, есть башня. Вон там белая. Видишь, лес идет, и башня такая светлая. Видел? Да. Вот, представляешь, оттуда сюда, чтобы всадник прискакал, там село. И чтобы он оттуда передал сюда информацию, сколько ему сюда надо на лошади скакать? Ну, полчаса, час где-то, да? А когда загорался огонь на той башне, жители этого села сразу знали, что он означает. Зажигали сигнал здесь, передавая его вон туда. Видишь, вон там тоже дом. Вот следующее село находится там. И вот эти башни давали сигналы двух видов. Если сигнальный дым от костра белого цвета, значит приглашают на праздник, свадьба или какой-то большой праздник в селе. А если сигнал черный дым идет, значит враги наступают и надо идти на войну, защищать свои родные земли. И благодаря вот этим сигналам, вот здесь всего 3 башни, да, и можно сэкономить вот этим сигналом час или 2 часа времени, а в Осетии их больше 300. То есть ты можешь понять, чтобы от начала Осетии до другого конца Осетии передать информацию, что наступают враги. Это бы понадобилось несколько дней. А вот за эти башни сигнальные за несколько часов от одного конца до другого передавали сигнал. И все вместе собирались и шли защищать свои родные земли. Вот так у нас здесь постоянно проходят мероприятия, собирается молодежь Осетии, наши ребята, друзья, родственники. Приезжают гости, как ты сегодня к нам приехал, первый раз с визитом. Думаю, ты захочешь вернуться еще раз. Да, конечно. Но уже на какие-то наши этнические мероприятия, где ты увидишь осетинские танцы в костюмах, где будут осетинские застолья. И вся культура, которая нам осталась много веков, передавалась от предков, и сегодня мы ее здесь красиво стараемся отражать. Это все вот здесь, то, что ты видишь, строится для того, чтобы можно было красиво это делать, воссоздавать те древние обычаи, которые были в Средневековье у осетин, у аланей. И я бы хотел, чтобы ты приехал к нам снова и поучаствовал с нами в этих праздниках, и думаю, тебе понравится. Да. Приедешь? Я приду, конечно, я приду. Даже с друзьями приду. Все, давай, договорились. Спасибо. Привет, Уитмен. Борис, Это наш гость из Сальвадора. да, из Центральной Америки. Да, правильно, Центральная Вот. Америка. Борис, значит, делает виноградники, и сегодня мы можем ему помочь в этом деле. Как думаешь? Ну, круто. Нужно принести камней из горы. Вот мы этим и займемся. точно. Пойдем? Пойдем. Ведра берите. Ведра. Пойдем в ведрах таскать камни. Вот нам тогда наберите. Ты чё? Камера. Оля. Попадается. Давай, одно ведро тебе. Тихо, тихо, тихо. Нет.
Кевин! Мой Бог будет делиться мной. Любовь будет ¡Qué vergo, piedras! Студент, наверное, здесь учишься или что? Да, Тюмени. Где? ТюмГУ. Это Тюменский государственный А, университет. Тюменский? Да. Ага, хорошо. Ну, русский уже Да, умеешь, да? Чуть-чуть. Но Хорошо. язык трудный. Трудно, наоборот, легко. Вот это будет. Записывайте, если хотите. Спасибо. Спасибо за помощь. Спасибо. Да. Счастливого пути всем. Пока. Привет передадите. Хорошо, я В Москве, в Тюмени. В один из дней мы попали на молодежный форум, где были представлены большие волонтерские, добровольческие организации, такие как РДШ, волонтеры-медики, волонтеры Победы. Его пригласили также как спикера, он рассказал о большом проекте Buy for Runners, он рассказал о своих впечатлениях об Осетии, и ребят это многих воодушевило. Это все полезно как для нашего гостя, так и для самой молодежи, с которой он встречался. Что я могу сказать, что я очень рад, потому что я мог прийти сюда. И я вообще в шоке. Я никогда не думал, что в России существуют такие пейзажи у вас, такие горы. Также мы вывозили его в горы, показывали ему разные ущелья, исторические, архитектурные достопримечательности региона. В горах очень важно соблюдать технику безопасности. Мы, конечно, аттестованные спасатели, но если кто-то ногу подвернет из нас, то это будет очень неприятная история. Лучше уехать отсюда с только положительными эмоциями и без травм. Поэтому в горах мы не бегаем и руки в карманах не держим. Еще у нас в горах, в горной местности очень много святых мест, которые мы и наши предки очень чтим, уважаем. Поэтому мы в горах не допускаем в свою голову негативных мыслей. И не выражаемся, чтобы не осквернять, не оскорблять. Это для нас очень важно. Наши предки так жили, и мы стараемся придерживаться. Ну, мне нравится, очень круто. Но я устал сейчас, но все хорошо. От чего устал? Высоко? Да, высоко. I know I'm gonna be
Эй, привет, Миф, Ай, блин, я вернусь. О, вот, блин. Вот до туда только доходишь и все, ладно? Ничего страшного это. Подожди. Заноза? Да. Фух. Всем привет, мы в Кавказе, а мы гуляем на природу. Я не знаю, как объяснить, как здесь круто, как все красиво. Мне просто вообще здесь нравится. Я очень рад здесь. Это первый раз, который я такую красоту вижу. Держи, прям снег держи. Так? Да. Болит. Взяли в руки инструмент и сделали тропу до этого водопада. Ну, там им помогали комитет республики по туризму. Помогали им все ребята, которые хотели вложить свою силу, добро, в полезное дело. Предлагаю пройти и посмотреть. Это что? Это сторожевая башня. Ага. Это не таких. Вот так вот дом стоял, а это сторожевая башня. Если кто-то вдруг... Это просто невероятно. Сделали ребят, которые не равнодушны к сохранению нашей культуры, тоже они собрались и, ну, уже отреставрированная чуть-чуть. Это был большой город, здесь очень много людей жило раньше. Очень много людей. Она очень маленькая, ее не видно отсюда. Вот, допустим, вот это мы сейчас в Татинском ущелье. Вот Татинское ущелье, его так называют, потому что один из первых его жителей стал Турта, его так звали. Тоже пытаться открывать. Не открывай. Не открывай. Я вот можно через туда. А ты так. Да. Ну, сильно, сильно. Очень сильно. Да, молодец. Не открывай. Ой, вот сильнее. Открывай медленнее.
Также он пек осетинские пироги, тоже подошел к этому с энтузиазмом, с интересом. Это все, что мне бы хотелось, чтобы ему запомнилось на долгие годы. И когда-то он будет рассказывать не раз, я думаю, еще про Северную Осетию, про его визит в Россию. И эти теплые воспоминания, которые он забрал из нашего маленького региона, дай бог, чтобы они его грели всю жизнь. Ну что, Витман, понравилось тебе в Осетии? Очень-очень. 100% я вернусь. Вернешься, значит, да? Да. Ну, все тогда, до скорых встреч. Спасибо за все. Расскажи дома, приезжайте группой, с семьей приезжай, с друзьями, будем рады вам. Хорошо, я скажу. С девушкой своей приезжай. Да. Правда, после осетинских пирогов она уже будет не такая стройненькая и красивая, а вот такая выйдет отсюда. Но я точно так буду. Тоже так, да? Все, договор. По моему мнению, он проникся этой культурой, историей. Я видел, как он много задавал вопросов, снимал видео, фото. Это все говорит о том, что ему в первую очередь понравилось, он заинтересовался этой историей. Мне бы хотелось, конечно, чтобы он что-то почитал, поузнавал еще. В следующий раз приехал более подготовленным. А это все исходит от того, что ему в первую очередь понравилось. Да, это Кавказ. Да, это настоящий горный пейзаж. Да, это солнечный край. И мы с гордостью можем сказать «вот он где рай». Покидая Владикавказ, мы поняли, насколько важно чтить традиции предков, проявлять уважение к старшим и не забывать о тех, кто рядом сейчас. Теперь мы уверены в том, что Осетия раскроет свои объятия для каждого гостя. Это был проект By Foreigners. Россия глазами иностранца. Но на этом мы с вами не прощаемся. До новых встреч!